Продовжується програма Ранкова хвиля сьогодні для вас працюють Любомир Ференс та Сергстукана, звуковий режисер Дмитро Сміян. Ну ми до певної міри продовжуємо тему боротьби з хворобами. Тепер ми поговоримо про освіту. Онкохворих дітей йдеться про дистанційну причому освіту. Це такий інноваційний цікавий механізм, який з'являється в нашій країні. Будемо це обговорювати з Вікторією Константіновою, маркетинг-директором компанії «Еліново» і організаторкою проєкту Роби добро. Доброго ранку! Добре утра! Ну розкажіть, як власне дистанційно онкохворі дітки будуть здобувати освіту. Дело в том, что эта потребность проявилась в ходе одной нашей благотворительной кампании, которую мы проводили абсолютно без отрыва от понимания этой проблемы. И активность проходила два месяца, на протяжении которых мы очень плотно общались с онкобольными детьми и их родителями. И выяснилась такая потребность, что у деток, которые вот в очень тяжелой стадии заболевания, по медицинским показателям запрещено общение с людьми исключительно возможно с родителями и то в масках. Дети э, получаются оторванными от процесса общения неважно с кем, не говоря уже о врачах. В это же самое время дети, когда они как бы под гнетом болезни, очень важно оставаться им в курсе дела, в процессе обучения, в потоке. И, к сожалению, у нас нет такой программы от государства на данный момент, узаконенной для того, чтобы этим детям помогать. Поэтому мы взяли на себя ответственность вместе с фондом «Таблеточки» да, и инициативу, конкретно начиная с клиники «Ахмадит», развивать и создавать такую программу. Мы со своей стороны, компания «Ленова» предоставляет технику, ноутбуки и планшеты для того, чтобы дети имели, в принципе, техническую возможность общаться со своими сверстниками, учителями по скайпу, проходить какие-то онлайн-тренинги и курсы, когда физический доступ других людей просто ограничен невозможно невозможен для того, чтобы ребенку было возможно выздороветь. А вот с кольком детям вы уже надали вот такую допомогу? Вы знаете, у нас на самом деле активность, изначальная наша активность, Рубы Добро, которую мы инициировали и провели в период с 15 августа по 15 октября, она была, ну, скажем так, финансовая. Мы отчисляли по 50 гривен с каждого проданного ноутбука и планшета и компьютера компании Lenovo на территории Украины. Для того, чтобы дать возможность детям просто выживать, лечиться. И мы собрали рекордную сумму одноразового чека от коммерческой организации 1 миллион 750 тысяч гривен. И мы ее передали через фонд таблеточки в больницу Ахмадит, но это лекарство. Да? Мы передали эту сумму по окончанию активности в конце октября, и вот буквально тут же, понимая уже за два месяца с сбора этих денег, мы уже передали 6 единиц техники, они уже активно работают, но что самое интересное, в ходе нашей коммуникации выяснилось, что нет этой программы. То есть сейчас разрабатывается... Параллельно с передачей техники э, программное обеспечение. Э, дело в том, что уже есть такая программа для деток, которые находятся в зоне АТО. Она уже работает. То есть самая пер, самый первый путь мы берем ее и адаптируем. И сейчас, что очень хорошо, в ходе пресс-конференции, на которой мы вручали наш чек от Ленова Ахмадиту, да, были представители власти, Министерство образования, государство подключилось, и даже несмотря на то, что сейчас законопроекты в, на стадии принятия, да, этот процесс ускорился, есть диалог, фонд таблеточки очень активно выступает, государство подключилось, мы как коммерческая организация просто дали ноутбуки и планшеты, и вот начиная с 50 гривен за покупку ноутбука и планшета, все выросло в более такую глобальную проблему и абсолютно с другой стороны. Просто а -то какие учители и сколько учителей залучены до этого проекта? С кем, власне, дитки имеют возможность так вот сполкуваться онлайн? Вот, это еще один момент. Сейчас, спасибо большое фонду Таблеточки, у них очень много волонтеров, да организация такая очень активная, и учителей. Что меня попросили сделать в эфире, так это э, э, призвать всех, у кого есть желание, педагогическое образование, приходить в клинику Ахмадет, приходить во все другие э, клиники и больницы вашего города. Э, можно звонить таблеточкам, узнавать, как это можно сделать, потому что действительно волонтеров и преподавателей не хватает. Да, благодаря нашей организации и конкретно в Киеве и в Ахмадете проблем таких больших нет, но в любом другом городе Є питання, ну это под силу всім волонтерам і жителям, учителям этого города. А оця акція она розповсюджується на Києві, стосується тільки дітям, які в Охмадиті знаходяться, так. Дело в том, что акция безумно свежая. Мы только в октябре-ноябре передали технику. Сейчас, в декабре, к Дню Святого Николая, мы готовим очередной э, набор техники для того, чтобы передать. Мы поняли, мы случайно раскопали да, эту болевую точку. И мы сейчас понимаем, что передавать деньги – это хорошо. Но на ближайший год мы взяли на себя инициативу и ответственность, как компания «Ленова», передавать ежемесячно э, комплект техники. Мы будем смотреть и консультироваться, что больше необходимо – ноутбуки или планшеты. Маншеты. Начиная с Ахмадета. Как только Ахмадет наполнится, все другие клиники, которые, ну, наверное, посоветуют таблеточки, потому что у них есть лист приоритета, где ситуация самая печальная. Естественно, это будут первые клиники в списке, да. Які знаходяться, а от е, міко... по всій Україні, так по по всій Україні ви плануєте? А от е, мій колега Сергій він запитувався про те, е, чи можете ви що сказати про ці курси освітні, які наприклад е, е, діти е, мають за допомогою вашої техніки? Дело в том, что, как я уже сказала, единой государственной программы нет, поэтому каждая клиника и больница ищет свои пути. Да? Угу. Таблеточки, да, сейчас адаптируется вот эта дистанционная программа обучения для АТО под, для потребностей деток, которые лечатся. Естественно, она будет предоставлена всей Украине и всем медицинским э, учреждениям. Кто решит именно эту программу использовать, прекрасно. У кого-то будут свои методы, у кого-то есть свои учителя. Возможно, уже там в Одессе есть несколько учителей, которые разработали программу и уже успешно работают несколько лет. Она будет просто компьютеризирована да, и переведена на ноутбуки планшет. и планшет. І, а вот э, чи знаєте вы про кількість дітей, э, які і допомогу яким ви надали? К сожалению, в количественном выражении детей я не знаю, но мы уверены, мы, вернее, мы точно знаем, что эти миллион семьсот пятьдесят тысяч гривен обеспечивают годовой запас сопроводительных медикаментов для онкобольных пациентов клиники Ахмади. То есть все дети, которые за год пройдут Ахмади, будут с помощью вот коммерческих денег обеспечены сопроводительным запасом медикаментов на протяжении целого года. Виктория, до речи, идёт про онкохворых деток, которые Ну, мусять обмежувати своє спілкування, так ви сказали, взагалі не можуть там ні з ким контактувати, крім батьків. Ну, Очевидно, що подібну проблему можуть мати не лише онкохворі діти, але також і діти з іншими захворюваннями. Чи ви не планували екстраполювати свою благодійну діяльність також і на діток з іншими хворобами? Ви знаєте, согласно корпоративної міжнародної кампанії? Политики глобальной компании мы компания «Ленова» международная. У нас нет четких прописанных требований э, о подобных активностях. Но мы на территории Украины, наш главный офис в Киеве, взяли на себя ответственность вот впервые попробовать, да? у нас это получилось, и слава богу, что мы нащупали проблему не только денежную, а вот действительно, действительно такую элементарную, в решении которой мы своей техникой можем помочь. И мы настолько этим вдохновились, что мы сейчас набьем шишки, условно говоря, и сделаем систему, начиная с Ахмадета, и с удовольствием экстраполируем это и на всю Украину, и на онкобольных детей, и просто на медицинские э, учреждения. Потому что на самом деле для большой организации это не, не такие огромные деньги. Тем более техника, несмотря на то, что мы ее тоже покупаем, она у нас э, не материализируется просто так, но мы готовы это делать. Дякуємо Вікторії Константіновій, організаторці проекту Роби добро, тобто це дистанційна освіта для онкохворих дітей, дітей, які більшість знаходяться тут в Києві у клініці Охмадит. Ну а я зі своїм співведучим Сергієм Стукановим я Любомир Ференц, будемо прощатися і бажати всім гарного дня. Нагадаю, що за звукорежисерським пультом нам допомагав Дмитро Сміян і запрошуємо всіх наших радіослухачів вже о дванадцятій годині знову вмикати громадське радіо, де буде програма Київ Донбас. Ну і хочемо також додати, що всі розмови, котрі сьогодні пролунали в ефірі ранкової хвилі, вже незабаром впродовж кількох годин можна буде побачити на сайті громадське радіо.орг послухати ще раз ці розмови. Ну або прочитати їхні розшифрування. Гарного всім дня. Слухайте, думайте.